Всем привет! Это снова жизнь в сельской местности, деревенского бездельника. В общем, житие-бытие мое. Вот очередной, как сказать, вылез из своей хижины. Смотрите, что творится. Штормовой ветер, снег, морозец. Ночью морозец. Сейчас он +2 передают. Это внезапно все так. С минуса на +2. Снег тяжелый, мокрый. И вот его намело. Со штормовым ветром. Да и сейчас ветерок еще идет. Это представляете, сколько его намело? Целый метр. И тут я до своей предыдущей тропинки докопался. Там еще под тропинкой плюс сантиметров 20-30 тоже снег утоптанный. Вот представляете, сколько снега. Вот сейчас прошелся 3 метра, все, запыхался. Зашел, отдохнул 5 минут. Вот решил заснять. Там вон вообще тропинка моя. На хоздвор все засыпано. Не знаю, буду туда откапывать. Это очень тяжело. Еще снег мокрый. Ай, да, вот такая работенка зимой в деревне. А я как уже отвыкший от работы, я же бездельник. Да еще и больной бездельник. Для меня это очень тяжело. Вот почему я хочу отсюда убежать, уехать в другое место жительства, поменять. Это еще мне до дома, до основного дома пилить метров 30. И вот это все кидать придется. У меня лопата, с одной лопаты ты килограмм больше 5, за раз кидаешь. От 5, можно сказать. Вверх на метр поднимаешь, даже больше сейчас придется поднимать. Не знаю, тут КамАЗ снега получится мне накидать сегодня. Но сегодня я чувствую, не смогу. Сегодня четверг, пятница завтра. Мне еще гараж надо там проверять. Там, наверное, вообще не открою его. Придется трактор в этот раз уже просить нанимать. Вон там уже у нас тут работают. Сегодня вроде и грейдер прошелся. Там мне бустер накатал из мокрого снега. Ночью наверняка он замерзнет. Вот такая жизнь бездельничая в деревне. Как всегда, кадры у меня с того же места, где и раньше был. Машину мою вообще не видать. Там уже он вообще, наверное, сколько? 3 метра высотой. Машина моя в сугроб превратилась. Да. Ладно, все, пойду дальше копаться. Сколько смогу, докопаюсь, еще завтра придется вылазить. Ладно, пожелайте мне удачи, чтобы я тут здоровье свое не потерял на этой раскопке. Пока.